Ребята, девчата, всем привет! Сегодня у нас на ремонте Mitsubishi Lancer Rally-Art. Ну да, видно, что на машину с ралли. Ой, точнее, машина приехала с ралли. Не, ну смотри, реально как сопля болтается. У каждой раллийной машины должен быть мощный мотор, поэтому вместо 2-литрового мы будем сюда ставить 4B12 объемом 2,4 литра по нашей старой схеме, за которую нас в предыдущем ролике о Лансере засрали в комментариях. Так что мотор уже собран, сейчас будем его внедрять. Ну что, раллисты, берегитесь.